И зима пришла не одна. Неспешно собирая свою жатву. В затерянную среди лесов упали деревушку. Вместе со снегом пришла смерть. Незаметно пришла. Никто не понял, когда это произошло. И лишь после дочери на утро, с чего это во всех дворах псы как один взвыли среди ночи. Дальше свежее молоко в крынках покисло. Потом поговорили о более насущных вещах. Мол, Костя что-то стрелков ломит. Не к добру. Да, воробьи в солому прячутся. Точно к морозу. Домашние псы совсем накупились. Снегопад будет. Позалечили да разошлись. Дел много у деревского люда, а зимние дни короткие. Ненастье разыгралось быстро. Меньше чем за час все небо до горизонта оказалось скованным с лицом тучами. Хлёсткий стиль вечера принес с собой первые хлопья снега, а морозы стояли разойтись по домам, даже не гомоную ребятню. Люди закрывали ставни, растапливали печи, и, словно по наитию, сами того не сознавая, стали держаться ближе к огню и не входить лишний раз на улицу. Им было не привыкать к непогоде, суровым зимам и непроглядному ночному мраку. Но эта ночь отличалась от остальных. Этой ночью к балам правила смерть, и люди чувствовали это. «Мечи открывай!» Иван, кутая лицо ворота, снова постучал в двери. 10 минут мы уже на ходе держишь, сколько спать можно? Но кузнец микрофон не открывал. Да и не мог, даже если бы и хотел. В этот самый момент он лежал на кухне перед остывшей печкой и со стекленными глазами, сжимая в руках старое ружье. Чуть поодали, с неестественно вывернутой шеей, лежала его жена Наталья. Она обнимала, словно стараясь защитить свою 17-летнюю Носферату, неестественно бледную, с длинной рваной раной на шее. Полугодовалый младенец, названный Антоном, лежал в резной колыбели. Он тоже был мертв. Много ли надо времени, даже не по году, чтобы понять на ноги крышную домов на 40 деревушку? Меньше чем через полчаса все жители, кроме совсем древних стрелков, собрались в старой часовне. Легкий гул разговоров до присут поднимался к крыше вместе с выдыхаемым паром. Печь еще не разогрелась. Люди были напряжены. Еще бы, не случалось еще такого, чтобы 4 человека разом представились. Да это не по естественным причинам. А обстоятельства смерти шепотом передавались из одного угла в другой, обрастая самыми жуткими подробностями. «Ой, Света, зазноба такая красивая росла. Вы даже не снасильничали, придатки выдрали, да трубаку покачал швыряли. О, что делается-то на белом свете! Такая земля-то таких родов носит. Делали младенца на пешку насадить, да сено воткнуть, аки чучела. Вторили у иконостаса». Дверь распахнулась. Все тотчас же замолкли, и с тем вопросом уставились на ушедших. Обнаруживший Ивана в одной руке ружье сжимал, а второй поддерживала изрядно полюбившего сельского фельдшера Сергея. Сопровождал их бывший районный оперативник Борисович, военный из районов запятый нерв и неподкупная честность. В воздухе физически ощущалось сгущающееся напряжение. Фейс уловился их мутным взглядом и, доставив папиросу, молча подкурил. «Ну, Сереженька, не томи». Вопросы посыпались отовсюду. Сергей спеша затянулся и опять, вводясь взглядом, нехотя выдавил себе. «Убиты и жестоко. Наталье голову свернули, Светланке горло разорвали, даже Антошку не пожалели. Суки!» Его речь прервал кашель. Люди в ужасе переглядывались. На лице был написан только один вопрос. «Кто?» Борисович хрипло порычал. «Расходитесь по домам. Двери на засовы. Никому не открывайте. Стена двери ни шага на улицу». Люди послушали. Борисович пользовался неподдельным уважением. Через половину часовни остались только Иван и Сергей. Вы тоже давайте не задерживайтесь. Да темноты хотя бы детей похоронить надо. Борисович, постой. Фейсер выглядел абсолютно трезвым, словно не приходилось его Ивану поддерживать. «Не все я сказал». «Да, я ж подметил», — усмехнулся Борисович. «Недаром 35 лет в органах проработал». Иван, непонимающе, смотрел на них. «Кровь! Кровь! Да что это ж кровь-то?
Серега Борисович, растолкуйте уже. Сергей опять закурил. Нету ни крови, даже вантушки нет. Долгая выдалась эта ночь. Долгая для Ивана, ворочающийся с боку на бок и обдумывающего то, что знал. Долгая для Сергея, которого даже самогон в эту ночь не брал. Долгая для Борисовича, впервые за время работы органов, столкнувшийся с подобным. Долгая выдалась эта ночь практически для всех жителей. И вечно для Андрюхи, которого поручили все деревни и покойные все-таки в женихе. Вечно эта ночь оказалась для Андрюхиных родителей, которые хоть и тревожно спали, но они слышали, как и сына в соседней комнате сликнул. «Светка, я так и знал, что ты жива. Ты же замерзнешь. Погоди минуту». Вечно она оказалась для Андрюхиной пролизонной бабушки, которая все слышала, но не могла ничего поделать. Лишь безмолвно плакать, слушая, как Андрей топает на двери, как засов отодвигается, как скрипят несмазанные петли и раздается голос. «Ну давай, ходишь быстрей». Долгая выдалась эта ночь. Метель утихала и в этот день. Все, кто был в состоянии удерживать инструмент, в полной тишине сувенила долбоеломами промежую землю. До темноты нужно было вытолбить 6 могил. Работая под пронизующим ветром, они не замечали, что дух свежих могил, выдаванных вчера, поросили нанесенные свежестью грубой. Словно них не хватало чего-то внизу, под мерзлой землей и залами снега. Уже не было чего скрывать, что эти жертвы не было в телах крови. Люди ходили мрачные, обледывались на каждый шорох, а среди стариков все чаще стало слышаться произносимых хриплым шепотом вкупе с крестным знамением «Вурдалак». Сергей каждый раз, услышав что-то подобное, зло смеялся и ничего не говорил, ходил. От Борисовича в этот день вообще никто не услышал ни слова. А Иван же, вывесив на дверь распятие и увидев листом чесноком, записи в сарае и струнила что-то строгал. Собаки окутали деревню неожиданно быстро. На богойстве уставшие мужики еще более рьяно взялись за ломы, и еще одну могилу оставалось вытолбить. Управились уже с темнотой, не осговариваясь с березкучу, и так быстро насколько позволила тьма и занесенная дорога направились в деревне. Во тьме, сквозь снежную крупу, им чудились заплетные фигуры, танцующие на снегу вокруг них. Герои отважились от этой тропы, чтобы посмотреть, что это было, но вернулись ни с чем. Увидев впереди огоньки окушек, они еще более ускорили шаг. Радостные, что добрались до хат, они так и не заметили, что из следующего век их вернулось 19. Наутро 3 дома оказалось пустыми. Пропали 2 сестры и бабалихи, живущие особняком, и чье исчезновение не было замешано по чистой случайности. Кто-то увидел, что дверь дома открыта нараспашку, и понял тревогу. Благодаря чему и обнаружили еще 2 пустующих дома. Дом одинокого пастуха, сохранившего по тому году жену и дочь, и дом, где жила семья из 5 человек. Не было ни людей, ни тел. Меж тем, жены, не вернувшиеся домой мужиков, учинили войны добру всем, кто был поразумем на кладбище, но никто ничего не знал и не видел. И опять прошла ночь. Аглая проснулась из окна, словно от очка. Немного полежав с закрытыми глазами и поняв, что не ждет, она зажгла светильник. Мрачные мысли доливали Аглаю. Ее муж был одним из 3, что не вернулись с кладбища. Умом она понимала, что вряд ли он ее еще раз обнимет, и еще раз поцелует и вдохновленную душ под сном. Умом она это осознавала, но не сердцем. Что это за звук? Словно кто-то стекло царапает. Аглая подошла к окну. Ничего не видно, надо освещение погасить. Щелкнув выключателем, она стала всматриваться во тьму. О боже, Миша, Мишенька, вернулся родимый. За окном стоял ее муж. Что-то говорили ей не вздумай и открывай двери. Но что такое голос разума, когда сердце радостно бьется от восторга, что ее муж живой-здоровый. Накинув халат, она подбежала к двери и, смущенно бормоча какую-то нелепицу, откинула щеколду. «Ну же, заходи, дорогой, где ты пропадал?» Михаил, секунду помедлив, переступил порог.
Господи, блин ты какой! Что случилось? На мертвенно-бледном лице не было капли эмоций. Она была средней восковой маске. Но вот глаза. Глаза были живыми. Блесы освещены щека. Они смотрели с какой-то нечуйской тоской. Тоской и холодом. Холодно. Там холодно. Конечно, холодно. Что ты такое говоришь? В ужасе Аглая отступила назад. Она же поняла. В эту ночь пропавшие мужчины высадились со своими семьями. Они сидели в молчании. Сергей не закусывая полстакан за стаканом и постоянно курил. Ева нервно перебирал чутки со спятием. Борисович, не моргая, смотрел в окно. И 43 жили в деревенских домов, а посреди уже 25. Хватит! Борисович первым нарушил тишину. В соседнюю деревню пойду, помощь приведу. Не дойдешь. Сергей покурил еще одну папиросу. Сгинешь. Я на госпитале стою. Дойду. Должен. Вместо ответа Сергей налил в стаканы самогона. Но тогда с другим на дорожку. Иван же ничего не сказал, лишь еще крепче сжал щетки. Когда фигура Борисовича налже исчезла в белом мгле, Сергей и Ивана разошлись по домам. Ивана ждала жена с ребенком, а Сергей с фатализмом в глазах отрицательно покачал головой в ответ на приглашение. Придя домой, Сергей матерясь принялся что-то ожесточенно искать. Найдя необходимый предмет, он горько усмехнулся и, насильствуя незатейливый мотив, начал что-то собирать. С наступлением тьмы в деревне воцарилась смерть. В каждый дом слушались и просили впустить пропавшие на твои родственники, соседи и друзья. Каждый, кто подавался на уговоры или не выдерживал чудовищного напряжения и приглашал ниже дом, обрекал себя и всю свою семью. С теми, что не тревало, вурдалаки не церемонились. Появлялись словно из ниоткуда, а огромные волки разбивали все по двери и окна, врывались в хаты и, разрывая клыками тела, вытаскивали кричащих людей на улицу, где мертвые продолжали кровавую вакханалию. Ивана перед тем, как волк перепишил ему горло, успел избавить от страшной участи жены и ребенка, выстрелив им головы. Чеснок и колья его не спасли. Сергей услышал царапание в окно, даже не с кресла, а просто крикнул: «Заходите уже, открыто!» И закурил последнюю папиросу. Когда вышел дома, он криво ухмыльнулся и, взяв нож, чиркнул по бечевке, привязанной к полоконнику кресла. После того, как ведро, подвешенное под потолком, окатило жуткий косяк керосином, Сергей, сделав несколько учащенных затяжек, швырнул окурок. Пламя, охватившее мертвецов, бросило белую прихожую, а потом и кухню. Вскоре опалил весь дом. Вечер службы разносили искры, не гаснущие даже под метелью по всей деревне. Вскоре не осталось ни одного необъятого огнем дома. Огненные отблески, отбрасываемые на кровавый снег, знаменовали собой победу демонов. До рассвета было еще далеко.